Именно так выглядит человек во время тренового кашля. Причиной является попадание масляного раствора в капилляр и введение тренболона в кровь. Такой кашель может быть от любого стероида, но треновый кашель на другом уровне. Недаром треновый кашель называют train cough, потому что он может быть крайне лютым и можно просто пересраться, словив такой кашель. Чувство сравнимо с кашлем при каком-нибудь бронхите. Важно не паниковать, если вы словили такой кашель, и не делать глубоких вдохов, иначе можно просто охуеть. Я понимаю, что все, что не трен, для вас не фарма. Но, честно сказать, я не знаю, каким нужно быть отморозком, чтобы, несмотря на такие приступы, все равно принимать тренболон. По-моему, это еще одна причина его не принимать.